72 тысячи рублей с отелем все включено на двоих. Это возможно в Абхазии. Мы ездили по путевке на 5 дней вдвоем с мужем. Питание разнообразное 3 раза в день, бесплатный алкоголь, вино, пиво, чача с 10 утра до 10 вечера, картошка фри, крылья и колбаски гриль. Для детей всегда в доступе сладкая вата, мороженое и попкорн. На территории отеля большой бассейн. С утра проводили акваэробику, зарядку. В течение дня работали игровые зоны, аквагрим и различные программы для детей. Вечером дискотека для детей, а далее уже и для взрослых. За 72 тысячи я поняла, что это хорошая альтернатива Турции. Те же блага, только в 2 раза дешевле.